Один или как, который должен переродиться три раза, как раз, в принципе, это Заратушдар описал то И там их три есть один раз, то есть два уже произошло, и это третий Марь Ну, здесь тоже такой вопрос, не совсем понятный. Почему? Потому что по одному подсчету Чуть ли не Заратуштра является вторым спасителем, а по другому подсчету, собственно говоря, Заратуштра говорил о том, что в будущем эти три спасителя поочередно друг за другом придут. Ну и, и когда мы говорим, что последний, то хотя бы первый должен быть так же. Ж. Добре, але тоді, якщо порівнювати з поученнями Сагаста, він говорить, що ось він був, тобто ще коли була гора меру, зараз він прийде допомагати війні з е, південною традицією, е, і ще потім втілиться через 7777 тисяч сімсот сімдесят сім років після народження. Да, що можна Сказати, ну, що взагалі є доступним. Ну, от, наприклад, в завіті м, Арія є якісь такі, така якась інформація, яка може бути мені зараз доступна, яка а... не засекречена. Ну, у тебе є вообще прекрасний засекречений текст під названням Аум Arassia. Ar Я знаю, що це все буде порадо. Ну так. Да. Ну, а так. А ведь что, иначе дам мне тебе переведенные все тексты. Ты такой будешь сидеть их читать, скажешь, ну мне там буквица? У меня вот есть. А так нет, учи буквицу. Я тебе тексты на страшной письменности, ты будешь их выгрызать из них смысл и изучать наше письмо. Ибо буквицы, кроме самого свойства, что с помощью буквицы можно переводить древние тексты в буквице, самое важное даже не это, а то, что а, там заключена основная философская а, концепция восприятия, то есть Постижение буквицы можно сравнить с установлением правильного программного обеспечения в сознании, потому что в буквице там все вот одно от начала до конца разобрано. Каждый из 64 образов Аум Ар он именно на том месте, где должен быть, и постепенно каждый из них проявляет в сознании свою грань и дает возможность безошибочно точно мыслить. Поэтому, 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 поэтому. Буквица тебя ждет. Тихо, чекай. Ну да. Я боюсь, что Огняну также, Там, наверное, придется, чтобы с ее буквицы учил. Потому что она в этой жизни что-то не, не исподобится, наверное. А тебе в этой жизни, Да ну... я за... <laughs> я за... Okay. То что, ты и далее будешь уникать про мои вещи, и думаешь, ты что-то про мои пункты или Ну, в а, а значительной степени, да. Так? Да. Потому что, ну что будущее? Будущее нам нужно создавать. Так? так И везде в ведах указано, что пророчество пророчествами, но... Ну, а лишь вони даны. Они-то даны. Но как бы даны, но буквица тоже дана. И вот смотри, пророчество, да, кто-то когда-то придет, кто-то что-то там наделает, и хорошие придут, и плохие придут. И там и не придут кто-то, а кто-то там еще раз придет. Но при этом, если ты будешь знать буквицу и понимать ее философский строй, твое сознание будет иметь правильную операционную систему. Если ты не будешь это знать, то твое сознание не будет иметь правильную систему. А, так я же и с этим Я понимаю, это просто, это просто такой хит, это на грани шантажа, что-то. Это прекрасный педагогический жест. Да нет, это, это не, этот, не шантаж, там, как его. это просто то, что, что бы не было, кто бы не воплощался, как бы Еговка там в казанчике не извивался, образно говоря, когда он получит по своим заслугам. Но э, развиваться э, ⁇ это потребность каждого из нас. И э, информация, ведическое описание э, э, там, э, исторических каких-то реалий. Ведь и в получениях Сагаста, и в других текстах указано, что э, важны даже не сами события, часто, истории, а важно то, что мы из них извлекаем. И, по большому счету, задача этого всего — это просто чтобы человек имел некоторые образцы, как мыслить. Но, собственно, строй письма, он всегда являлся основоположным для всего, собственно. Это, это везде, это даже сейчас так, хоть сейчас и письмо обозображено, но детей учат письмо с самого начала. И э, возможность как бы языкового общения она помогает структурировать э, мысли. Э, просто что сейчас слова неправильные, просто что сейчас слова неуместно используются. Однако вот у тебя есть буквица. И тебя еще ждет Вересова книга, и тебя еще ждет начало заката. Оно там без тебя скучает. О, да. На кого ты покинул начало заката? Дуже, дуже правильно, дуже правильно. Ну, как есть, правильно, неправильно. Правильно, не, дуже вдячный за правильность. Однако, буквицу изучать нужно. И для этого не надо даже 7 дней вселенских ждать. для Не, не нужно 7 вселенских дней ждать. Буквицу у тебя рядом кстати, что ты по ней помнишь? Багато чего. А что, <реклама> что <проб> тебя сама? <интересно tactfully? реклама> <реклама> Интересуют образно-визуальные противоположности Аум Ар Ну, Рам и Яр Один. Я дальше? Пояснивать там? Нет. Ну, я не знаю. Ну, животе сама по себе она такая. Taka... Но животе, да, животе... А сам еще два знака и видоснялся, так? Животе, причем, имеет противоположности там с нескольких сторон сразу, это интересно. знаю. но все-таки давай дальше. Ну, и, есть и это. <laughs> ну, хотя не знаю, если она неофициально там. Ну, и неофициально, но все-таки и противоречие тоже есть. Потому что есть, или точнее, есть отображение противоречия там не между есть и это, а между есть и это. Потому что есть это то, что как бы в свете Всевышнего создано как единая часть единого целого, а это в таком контексте означает просто такое калейдоскопическое восприятие, что это то, это не то, а как оно все связано, то и неизвестно. Так, но ось и есть, який, ну, едино, едино ну, едино, взагалі. Ну да, ну, Но вот, ну, не совсем. Вот именно точное противоречие – это есть и это. А есть там уже дальше. А чему? Чему есть не противоречие? Я не говорю, что не противоречит, но дуальность именно между есть и это потому что если мы берем ра и Рава, мы допустим кра можем еще как противоположность поставить боги так же ж? ну так а визуально воно ну немало. да ну а, а там тоже все-таки все-таки как бы противоположность есть противоположность дальше люди вести да что еще Ну я не знаю, як там. Е... І Жей, і наш. Ну, можливо, в якійсь. Ехерів і ци. Ці... Ехерів і ци ці... Тоді Гу -гу. Р, ой, райче, і ірої. Можливо, ну це не так, але істі і їні, ну, якби цими капочками. Нікак ні. ні. ні, ні. Гу -гу. Ну так. Да. Ну, все одно що там. Еще как минимум четыре таких важных противоположности есть. Образных, чьи вот чистообразных, чьи? Образно визуально. И образно визуальных да. да. Может Там был... еще есть и образно смысловые, и есть еще много всего интересного. Uh, Фи... а, что ты можешь... и... Ферт? А? а что ты можешь рассказать про буквицу Фара? А що ти можеш розказати про не читаємо А, що це а, позначення. А, ось теж протилежність твердо. Тоді візуально образно, так? чи Ну так, ну, в общем, що ти про нього розказати? Це сказати? волюбе зусилля, яке ну, допомагає долати перешкоди. Що ти можеш розказати про букві ЮН? Юн? Юнь? Угу. А, що це. Ну, я не знаю, развиток чего-то поза какой системой? Ну, или начало нового пути развития как бы вне какого-то единого целого. А дальше, что ты можешь рассказать про буквицу Ферот? Ферот? Угу. Не, ну, це, ⁇ Ферот ⁇ Ферот? Ну, что это сила духу. Ні, ну що це воліве зусилля, яке ще може ну, яке протистоїть матерії. Що ти можеш розказати про букві цю хоро? Хоро? Хор? Угу. Що це з одного боку позначення Святої Думки Всевишнього? А з іншого боку може позначати і хорса білобога. Ну я звісно це в образних значеннях немає. але можливо, ну воно взагалі, якби для мене позначає сварку. Я не знаю наскільки це правильно, і правильно. Ну а чому це перехрещення? Чому це ж перехрещення? Воно дуже взагалі важливе і стільки ну, в даному контексті. Это знак именно Хорса. Хорса? Ты же в первую очередь думки э, Ху, э, знак Ху – это небольшая такая сфера, от которой идет палка вверх. Это если мы берем руны, так? Ровный? Нет. Ты же читал в буквице, что ну. есть как бы три основных там варианта, так? Є. Хорс якраз, це коло, точка і чотири таких. А думка. То Тобто це, це йде свастя. Це йде свастя біло бога знак хорса. Хору. Що є там херея. Ну а перше, я просто пам'ятаю, що якраз тут записано. Дальше. що ти знаєш про буквицу село? СЕЛО? Угу. Що це... Ну, що і числове значення 13. Що е це над, щось над. Тобто якесь е яв самодостатнє явище, яке може дати початок чомусь новому. Але з іншого боку, це може бути якась ну така самовпевненість, Хорошо, яка злопорока. Що Ти знаєш про ант. ант. Угу. Що це. Е Сила, ну, якась вища небесна, яка допомагає боротися з нечистю, яка означає протиставлення чомусь. Що ти знаєш про дзерало? Зерало це ну, образне значення, дзерало джерело початок. Дз... Я вижу, что в принципе все далеко не так плохо, как да кажется. Не а чему ты бездавал еще сам? Мне не казалось, что все плохо, но ты как-то так это не особо стремишься дальше это дело развивать. Нет, я и багато число бы и Хорошо, поэтому я думаю, что следующий этап это перевод, начало заката полностью. Так, щоб вже перевести кожне слово. Я розумію, але, Арія, ти розумієш, що я схитую в цьому моменті, бо я візьму ще перекладений текст і буду користуватись ним. Ну, це не то. Ну, але тоді дай мені Арія, Тоді Не матиму змоги ніде халтурити. Хорошо. Ура! А його неможливо перекласти так. Ну, можна, тільки осторожно. Ладно, я тебе дам... А, і ти обіцяв мені ще якусь важливу табличку дати з якимись відповідностями там чогось. Я тебе, то есть, готовлю, там ряд текстів, Ну, поки, учитывая, що а, тут займаюся і тим, щоб знову продовжити процес реставрації, там ще куча всього. Пока еще не собрался с этим. Но будет тебе такой текст, перевода которого ты не найдешь нигде. Так что... Шо... Так что... Шо... И возвращаясь к идее синкретических богов, получается как? Получается, вот была южная ведическая традиция, традиция тех, кто начали деградацию. Особенность какая у них была, ты помнишь? Особенности Главная особенность южной ведической традиции. Какая? Что не нужно развиваться, не нужно просто давать знания посвящен Да, именно так. То есть создать жесткую систему, где наверхах сохраняется древнее ведическое знание, а низы гниют в невежестве. Собственно, эта идея, в принципе, и масонская система, и то, что у нас сейчас сложилось. Однако, получается, что все-таки Стребок ходил в Египет, Стребок победил там основные войска Велеса, Хорс, там убивал Велеса, в то время как Истанбок, Кыщек и Харий воевали в Индии, в то время как Януш Кисок воевал на территории Ирана, Армянского Нагорья, Турции и передней Азии, то есть это получается Ирак, Иран, Турция, Армения и вот эти прилегают Казахстан и прилегающие регионы. Во время всего этого получается чистота южной ведической традиции серьезно сошла на нет, и южная ведическая традиция как нечто целостное, как ну нечто центрально управляемое, практически исчезло осталось достаточно много культов, которые стали исповедовать такую теорию, однако они не имели ни центрального уже управления, и больше того, они стали отличаться, так как многие из них хотя бы внешне попытались подстроиться под ведическую, северную ведическую традицию. В частности, такая же ситуация была в Греции. Помнишь ли ты, какие в Греции прошли религиозные реформы? Mm, ну нет. Хорошо, тогда рассказываю. Изначально в Греции, как и во всех странах, какая была традиция? Ну, ведическая. Да. Но позднее, какая первая из известных нам реформ была в Греции? Ну не знаю, ну как бы велик культ веруса. Изначально никак нет. Изначально была Парунова реформа. Паруна они называли как? Юпитер. Никак нет. А, Паруна они называли Уран. А, Уран, да, все-все. Почему так ты понимаешь? Ну, не знаю, ну, Уран, Сатурн... Нет, ты пытаешься к планетам присобачить. Вот а я тоже не понимаю, почему планеты тогда так называются. Это имеет какой-то астрологией? А, просто греческие римские философы называли планеты в честь богов. Как сейчас, допустим, есть э, комета там в честь одного ученого, астероид, в честь другого ученого. Но и... связи в управлении никакой нет. Нет, есть астрологическая связь, и с астрологической точки зрения. Э, там отдельная история. Не лезем туда, туда не надо сейчас пока лезть, мы не занимаемся пока астрологией. Пока лезем конкретно к мифологии и к возникновению синкретических религий. Давай так. Пока не касаемся ни буквицы, ни сосветотворения, ни ответвления истории, а чисто по сравнительному религиоведению. Итак, по сравнительному религиоведению, получается, возвращаемся к имени Паруна, его имя на древнеарийском языке звучит как в или даже в Пэрхвоун. Идея как испаренной влаги, которая еле видна, повелитель, правитель он. Иногда к нему, к имени в Пэрхвоун прибавляли приставку ар, или ас, или бог, или просто без приставки. Поэтому отсюда возникла индийское имя Варуна, и отсюда возникло греческое имя Уран. И получается, была проведена реформа, в ходе которой сказали, что да, великие боги там да, они где-то есть, но нам близок Уран, нам близка Мать-Земля, и, собственно говоря, их и почитаем. Всех остальных пока забываем, хотя да, есть Гиперион, есть Гелиос, есть там, ну, другие проявления Всевышнего, есть более древние боги, но их пока не трогаем просто вообще. Как бы, но они так есть, но как бы их и нет. В этом заключалась ураническая реформа. Однако, эта реформа была достаточно давно, и в ходе того, когда Стребок и Велес, а точнее не они лично, а уже их сыновья и их потомки поочередно захватывали и освобождали, и опять захватывали, опять освобождали территорию Греции. В конце концов, территория Греции осталась под э, потомками Велеса и конкретно под потомками Геракелыша. Чем отличился Геракелыш, ты помнишь? Ну, из подвигов и из не совсем хорошего. из не совсем хорошего. Ну, сына там гонял своего, пытался убить. Ну да. Так вот, получается, что э, э, там, после правления Прохлада, э, после некоторых других действий, так получилось, что э, э, подавляющей э, системой, то есть э, у э, Ракелыша, у его сыновей с Велесом, из-за того, что Велес отдавал предпочтение Индри было очень такое странное отношение. С одной стороны его очень сильно почитали, с другой стороны они были им, так сказать, недовольны, мягко говоря. Это и выразилось в том, что там сначала победила хроническая реформа. Стрибога Крышаня там называли Кронос и, соответственно, его почитали. Его почитали. И им попытались заменить Урана, но как сказали, что да, Уран он был в древности, Уран он такой весь великий, однако Уран уже давно умер, или умер, или отошел на покой, и это отсылает нас к каким данным? К каким данным? Не знаю, к каким данным. К данным того, что около 64 миллионов лет назад Тарун был убит астероидом. Помнишь, что было? Нет. Ну, на Земле было три бога атмосферы. Первый, второй. Да. Его убили астероидом, когда убивали скиперзверя. А. Ага. Ага. А. Ну дальше стал три бога. Его убил Велес. И Велес стал богом атмосфер. Такая же, собственно, преемственность зафиксированная в греческой мифологии. И причем интересно, что там это не просто зафиксировано как знание. Там даже реформы были именно в таком порядке. Что сначала они стали фанатично поклоняться Перуну, Перуну и только Перуну и на всех наплевать. Позднее только э, Стребову, Кроносу и, и все, и только ему. И э, Пантеон, и Воззрение на мир, и все попытались именно впихнуть в рамках... Э, представлений о династии Виевычей, и вот только Виевычи, и только Стрибог, и только это направление. И позднее, соответственно, данные о том, что Стрибога убивает Велес, и Велес становится главным богом. Как они называли Велеса, ты помнишь? Ну, Зевс. Именно Зевс. Хотя там сохранялась еще куча его эпитетов, и, собственно, эпитеты, связанные с его именем Дий, Деус, они сохранялись, и э, наряду э, тут э, с именем Зевс тоже э, разные, э, не совсем определенные ситуации. Например, возможно, что оно восходит к имени Всевышнего как э, Дзеусань, то есть э, «источник всего». И было как бы при к идее Деус, то есть Деус дей, Диас, ясный ä, бог дей, а, Ну, где-то так. И кроме того, читал ли ты Эсхила хотя бы по школьной программе? А что именно? Эс, ну, Эсхила, хоть какие-то его труды. Ну, а какие у него есть? Ну, например, о Прометее. А, ну да, что-то читал. Вот, читал ли ты Гомера? Да и Ляду и Целиком. Ну, но это давно было. Угу. Читал ли ты Аристотеля? Mm -hmm. Читал. Очень частями. Читал ли ты э, Геродота? Так же, как и с Аристотелем. Угу. Платона. Платона еще Платона... нет. Какие? Ну, то есть получается, каждый из них, я их прочитал около 20 с лишним, ну где-то, наверное, по 25 авторов. Ну плюс я не считаю то, что я читал разные выдержки, разные цитаты. И получается, что они писали совершенно разные Да, хоть когда-то была стройная греческая мифология, где пантеон был отредактирован. Зевс посажен, образно говоря, во главе сонма богов на Олимпе, все хорошо, есть статуя, где он держит палку и держит землю, а на ней держит Афину. Знаешь такую статую? Да, да, на троне. Ну, Я то есть, да, нравится. это его попытались как бы отождествить с Всевышним, потому что, собственно, такие же есть древние египетские изображения, где так сидит на троне, спинкой его трона является матерь-птица, и рядом изображен Истанбок, из бог Белобок и Чернобок. И аналогично есть скандинавские изображения, ты там видел, наверное, где Один сидит на троне, его короной является матерь-птица, и он держит копье, копье как знак АллатРа. Ну и вороны, и волки. Ну да, ну это было давно в Греции, и позднее это все рассыпалось. И греческая мифология где-то 3000 лет назад, 2500 лет назад, скорее напоминала современное родноверие, где у каждого волхва свой пантеон. Или даже точнее не свой пантеон, а в основном как бы одни и те же имена, только каждый волхов волхвенок, Подволховник и какие там они еще водятся, они по-своему чуть-чуть это все трактуют. И в представлениях одних Велес — это, допустим, вообще самый-самый, в представлениях других — Род, Рамха, даже Бог и Сварок — это совершенно разные личности, то есть то есть, короче говоря, если современное родноверие вот так вот копнуть, каждый волк в... со своим пантеоном. Вот так же было и в Греции, что каждый греческий философ давал свою трактовку греческому пантеону. И да, может быть, я чуть гипертрофировал, когда сравнил с современным неоязычеством, родноверием, но все равно, хоть не в такой клинической форме, но э, все равно они очень расходились в своих пониманиях богов и в своих пониманиях истории. Это все настолько запуталось, что часто просто жрецы или цари садились за какой-то текст, ну список пантеона или, допустим, какой-то миф и просто его редактировали как хотели. Э, такая ситуация привела к возможности вообще создавать с нуля не весь что. Жрецы решили, зачем, еще здесь важный нюанс, что когда представление о Боге стало расходиться с самим Богом, начали заводиться эгрегориальные, так сказать, Боги, точнее, просто энергетические мощные паразиты, которые становились во главе эгрегора и выдавали себя за того или иного Бога. Уже там было штук 20 зевсов таких, под сотню Аполлонов и так далее. Жрецы это все понимали, и жрецы тогда задались вопросом, а почему бы, собственно говоря, не создать какую-нибудь зверюшку вообще с нуля. И причем давайте создадим такую зверюшку, которая будет нам послушна. Вот скажем ей там погодой управлять, так как надо, вот будет управлять. И так был создан кто, как ты думаешь?